Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас историческое событие, буквально событие, которое происходит реже, чем Новый год. Вы спросите меня, что же это такое? А я вам отвечу, сегодня мы с Иваном Сергеевичем едем на дачу. Обалдеть, это уже прошло, оказывается, прошло уже более 2 лет, представляете? С ума сойти, время бежит. Поэтому, как говорится, оставайтесь на связи. Надеюсь, будет интересно. Попытаемся сегодня отдохнуть, чисто ментально, душевно, посидеть, поболтать, поджарить шашлычка обязательно. Ну и, как говорится, впереди все только самое интересное. Go, go, go! Так, стоп. Вы арестованы за нарушение личных пространственных границ. Поясните, пожалуйста, что вы здесь делаете? А чё нам? Ну, хотя бы, что это такое, скажите, ладно. Это театр имени Калибека Куанышбаева. ЖК Миллениум, Гранд Виктория, Казна, Айдидар, Хавал, Туксон, Приора. Marshall Depot DI7. This is track the best of rating. Сейчас идем в магазинчик покупать мясо. Есть и побольше мяса. Ну, здесь вообще мясо. Здесь много мяса. Потом есть вот такие. А, ну это тоже тот же, видать, кусочек. Вот этот. Мне вот этот второй, может, наполовину его Вот сделать. этот? Наполовину, да. Хорошо. Как раз хлебец. Итак, вот мы довольные, Да. заправленные продуктами. Идем в сторону автомобиля, чтобы выехать за город на дачу. Да. Вот Иван Сергеевич довольный. Наконец-то мы едем на дачу. Пожрать шашлыки, посидеть. Да. Итак, дорогие друзья, мы едем на дачу. Наконец-таки мы выехали из этого города. Слава богу, по пробкам, по стихийным бедствиям, по заторам, но мы таки едем на дачу. Это очень радует наши сердца. Погода шепчет, настроение прекрасное. Будем надеяться, что ничего нам его не испортит. И вечер пройдет очень даже круто. Е-ге-ге! Ну вот, собственно говоря, мы приехали в храм, в обитель спокойствия и энергии. Дача. Иван Сергеевич уже буквально просто ловит дзен. Каждое движение отточено на то, чтобы поймать дзен и ловить энергию. Иван Сергеевич, осмотрите, пожалуйста, внутреннюю часть дому. Зацените мой ремонт, который я делал недавно, буквально в мае. Иван Сергеевич был здесь последний раз 2 года назад. Ну что я могу сказать? Все идеально, все волшебно. У меня нет слов, я еще немножко пребываю в какой-то такой, скажем так, прострации. Я еще не совсем слился с этим миром, потому что после города здесь просто тишина. Послушайте, послушайте. Выйдите, пожалуйста, на улицу и послушайте. Насладитесь. Ну, прошу прощения за мои фразы, но я скажу просто заебись. Просто заебись. По-другому и не скажешь. Друзья, на связи с вами Иван Сергеевич. Ну что я могу сказать? Я думаю, тут не нужны слова, просто
Вы бы сейчас бля. хотели очутиться где-то в Дубае или в Турции или в Шарм-эль-Шейхе? Нет, меня устраивает все здесь. Это просто волшебно вот так вот полежать, посмотреть на небо. А вот ночью здесь будет видно звезды, которые вы увидите в городе. Потом можно это все запикать, и я буду сегодня материться. Я буду сегодня ругаться матом. Посмотрите, друзья, как прекрасно. Поливалки работают. Итак, дорогие друзья, у нас есть с собой немножко маленький кусочек сальца. Мы его взяли на перекус, и сейчас мы его, пока суть до дела, приговорим. Вот, так вот. Сейчас. Айн момент. А чтобы сальце было вкуснее, мы сейчас сорвем лучку. Прямо с улицы, прямо с грядочки. Вот так вот. Раз. 2, 3 и 4. Оба! О! Есть такое дело. Прекрасно. Иван Сергеевич, если вас не затруднит, можете ли открыть такой чудесный напиток? С некоторых пор Иван Александрович крепче чая ничего не пьет. И это хорошо, между прочим, дорогие друзья. Бросайте это дело. О, отлично. Все, достаточно, спасибо. Ну что, Иван Сергеевич, как говорится, за вылазку. Баум. Прелестно. Ну-ка. Это, черт возьми, волшебно. Лучку. Это, черт возьми, волшебно. Вмазать сало лучком. Вот такой у нас план действий, друзья. Смотрите. Говядинка и окорочок, любимый всеми. Сейчас мы это дело все замаринуем, по красоте все сделаем. И будет у нас шашлычок. Иван Сергеевич что-то там потерял. Ну, Травмы. Покажите травму, Иван Сергеевич. травмы. Весь в травмах. Да. Там то же самое. Но мы не сдаемся, мы идем дальше. Испытание. Короче, точка. Я не могу сейчас формулировать правильно свои мысли. Эмоции переполняют человека. Эмоции переполняют. Я готов жрать этот лук до посинения. В общем, буквально такой натюрморт у нас здесь получается. Курочка, киви, помидорчик, лучок, кетчуп, миско. И все это дело мы сейчас вот так вот. Прям вот еще говядинка. Вот так вот. Ой, хорошо. Все это дело мы сейчас размешаем. Все это даст сок свой. Уже слюнки бегут. И будет просто волшебно. Вот так вот. Как прекрасно побыть на природе. Все-таки городская жизнь — это городская, а простая, человеческая, земная, вот она здесь. И гораздо больше энергии получаешь, когда находишься. Ну, по крайней мере, в моем случае и в случае вот моего уважаемого друга, когда находишься здесь, на земле. Ну, потому что мы выросли в таких домах, в обычных, почти в деревне, грубо говоря. Вот, поэтому такие дела. Ну так вот, дамы и господа, наконец-то, спустя столько времени, мы приехали на дачу, чтобы можно было душевно поговорить. Собственно говоря, и все, пожарить шашлык, поговорить по душам, пообщаться, посмотреть вот на вот эту всю зелень вокруг, посидеть в тишине. И вот в такие моменты ты сидишь, я надеюсь, меня слышно,
Вот так вот смотришь, как вода разбрызгивается из лейки, как это назвать правильно? Поливал. Из поливалки, из краскопульта. Просто вот ты понимаешь суть жизни. Смотришь на это, и так становится заебись. Просто вот. Потом будешь пикать эти все маты. Просто волшебно. Вот это не пейте. Изредка можно. Прям изредка там. Раз в 2 недели бутылочку. Раз в 3 недели. А так часто не пейте, это все дрянь. Распаковка. Мангальчик. Даже этот есть. Не, Керемет. подожди. Теперь вот так не поднимаем, да? Все. Керемет. Вообще. Ну как, Иван Сергеевич, ваше впечатление? Все замечательно. Очень приятно наблюдать за тем, как горит огонь. Вообще, в принципе, приятно наблюдать, как течет вода, как горит огонь и как люди работают. Назовите 3 самых плохих порока человечества. Я не могу точно ответить на этот вопрос, но я бы ответил так. Безразличие, безразличие, безразличие. Да, Иван Сергеевич очень мудрый человек, между прочим. Да. Мы сейчас вот сидим и буквально сливаемся с течением времени и течением мудрости и всего этого бесконечно вечного, что происходит в мире. И в частности здесь, на этом волшебном участке. Итак, солнце практически село, и у нас уже настает время кульминационное, как говорится. Сейчас раскроем мой волшебный кейс. Раз, два, вот так вот. Опа! И вот они все наши принадлежности. Сейчас будем мяско насаживать и в путь жариться. Друзья, жалко. Ё. Я, наверное, буду хавать внутри, да? Ну да. Что-то, блядь, холодно, блядь. Я говорю, жаль, что камера не передает запахи. А запахи здесь просто изумительные. И вот Иван Сергеевич, шеф-повар. Как ваше Секрет впечатление? шашлыка. Вы мне сейчас зададите вопрос. В чем секрет хорошего шашлыка? Я вам отвечу. Я не знаю. Действительно, для кого-то секрет успешного шашлыка — это хорошо замаринованное мясо. Для кого-то секрет успешного шашлыка — это хорошо сваренное мясо. А для кого-то секрет хорошего шашлыка — это хорошая компания. Так что я скажу так. Секрет успешного шашлыка — это комбинация всех действий, которые мы делаем во время приготовления этого шашлыка.
Гениально. По-другому и не добавишь. Я считаю так, то что секретного ингредиента его нет. Но если ты вкладываешь душу в это дело, в свое дело, то оно определенно обречено на успех. Мне кажется, это касается даже не только шашлыка. Конечно, да. Сходил в туалет, то же самое. Жаришь яичницу, то же самое. Что еще? Смотришь какой-нибудь кинофильм по телевизору, то же самое. Но главное что? Главное что? Главное, что все было хорошо, скажем так. Я сегодня немногословен, сегодня мне очень сложно подбирать мысли. Может быть, как-нибудь в следующий раз я вам расскажу лекцию о том, как проснуться утром, а вечером стать миллиардером. Благодарим, Иван Сергеевич. У нас вот, видите, такая иллюминация. Лампочка без проводов. Беспроводная лампочка. Работает от позитивных мыслей. До следующих встреч. Итак, дорогие друзья, настает кульминационный момент. Уже стемнело, и мы готовим нашу закусь, грубо говоря. И решили все это дело немножечко подсолить. А подсолим мы как? Вот так. Очень прекрасно, очень. Все это дело сейчас будет, во-первых, вкусно, во-вторых, приятно, а в-третьих, дополнит нашу атмосферу. Ну вот, дорогие друзья, наша поляна. Конечно, света немного, но все равно видно. Шашлычок, овощи, напиточек, кетчупик, хлебушек, лучок, сальце. Иван Сергеевич. Азбулшин Мырзалар. Иван Саныч, всем приятного аппетита. Вот, Иван Сергеевич дошел до кондиции, что называется. Что может быть прекраснее, когда ты вкусно поел и вот так вот лег, и на секундочку я сейчас закрою свой рот, и вы послушаете эту тишину вокруг. Я думаю, то, что слова здесь бесполезны. Просто наслаждайтесь моментом. Итак, дорогие друзья, настало время отбиваться. Время уже где-то около 12 часов. Пожгли костерок, поели, получили, как говорится, заряд бодрости и энергии. Теперь осталось крепко выспаться. Иван Сергеевич, вон уже там. Да, всем спокойной ночи. Заряжается, как говорится, позитивом перед сном. Всем добрых снов. До утра. Вот, Иван Сергеевич наполняет это утро новой энергией, новой свежестью. Да. Я хочу всем пожелать успеха, черт возьми, успеха. Каков наш сегодняшний план действий на ближайший час? Скажите, что мы будем делать? Мы будем готовить еду, потому что мы выживальщики, нам нужно что-то поесть.
Кстати, на природе спится очень хорошо. Прям чувствуешь эту энергию, тишину. Еще раз. Что вы слышите, черт возьми? Вы слышите просто кар, кар, кар. И все, больше вы ничего не слышите. Это волшебно, черт возьми, это волшебно. Жгем костер. Сейчас, в общем, будет продолжение шашлычка, потому что грех уезжать двум здоровым мужикам домой и везти с собой неприготовленное мясо. Это даже еще стрёмнее, чем приехать с рыбалки без рыбы, на самом деле. Сейчас срываю огурчики, вот, огурчики, и нашел вот такой вот, смотрите, кто-то на него покусился, прям таки поглодал. А тут у нас вот дары природы. Вон, смотрите, какой мутант. Тройной вырос или двойной. Вот так вот. Как этим пользоваться? Вот городские уже отвыкли. Да, что ли мы такие, бля. О, дары природы. Вот такие вот у нас тут дары природы. Смотрите, какие огурчики. Это с 2 кустов всего лишь. Каждый раз собираем вот так примерно по 10-12 штук. Тут чайничек, шампурчики. Тут дядюшка Шевчук. Тут Иван Саныч. Съемки. Фильм Тарантино. Как-то шел я утром. Смотрю, мне идет навстречу парочка куриц. Я говорю: эй, курицы, вы здесь никто, я здесь все. И они мне говорят: слушай, ты, чмо, мы тебя сейчас сожрем, и от тебя от косточек не останется ни хера. И тогда я посмотрел этим курицам в глаза и сказал: слушайте меня, суки, тупорылые вы птицы. Мне, конечно, говяжий шашлык больше по душе, но если вы не перестанете, я из вас сделаю шашлык. И как вы видите, сейчас я делаю шашлык. В общем, пока Иван Сергеевич занимается шашлыком, я тоже решил не терять времени зря. Приготовить свеженькую молодую картошечку в мундирах. Смотрите, вот такая вот картошечка. Сейчас с водичкой вот так заливаем. Раз. Ох, друзья, будет бомба, чувствую. Под шашлычок. Молодая картошечка свежая. И все, погнали. Есть контакт. Накрываем и ждем. Правда, я не помню, что там преподавали, но я прогуливал все уроки. О, привет, народ. Вот такое вот добренькое утро. Пойдемте, пойдемте посмотрим. Пожалуйста, как вам такое? Жить в гармонии с собой, не, как говорится, прыгать выше головы, вкусно кушать и отдыхать культурно дано не каждому. Стремитесь к этому, и все будет в порядке.
если ж он не скулил, не ныл. Пусть он хмур был и зол, но шел. А когда ты упал со скал, он стонал, но держал. Если шел он с тобой, как в бой, на вершине стоял хмельной, значит, как на себя самого, положись на него.